Добрый день всем, меня зовут Сергей Марков, я журналист польского телевидения КФП и также его структурного подразделения Белсад, это часть польского телевидения. Расскажу немного о том, как выглядела ситуация, с чего она началась. Мы с моим коллегом Юрием готовим репортаж о работе независимых журналистов здесь на Майдане. Мы были один раз, сделали часть материала, первую серию, решили сделать вторую серию сейчас, приехали второй раз в Украину. И так совпала ситуация, что мы буквально позавчера говорили Черного, с Татьяной всем известной журналисткой. Через день мы ее успели словить на... во время того, как она выезжала вместе с Автомайданом в Черкассе. Ну и, естественно, решили последить судьбу журналистки, всем известные. Мы поехали в Черкассы, были в Черкассах. Дорога никаких приключений не предвещала, говорили о каких-то там засадах, о том, что они сбертут. Но в итоге все это опровергли. Мы приехали на место. Естественно, начался штурм, штурм, длился около получаса с переменным успехом. Мы делали свою работу, снимали то, как... Там ведут себя журналисты. В какой-то момент появилось... Мне тяжело сейчас сказать сколько. Это, возможно, это было несколько десятков, возможно, это было сотня. Я не могу оценить количество, но это был верх, это были полиции верхута, которые начали догонять, избивать протестующих, избивать демонстрантов, Валили на землю избивали палками, стреляли в упор буквально с полтора-двух метров, они стреляли вот, на наших глазах, расстреливали старого дедушку, который пытался заслониться от них, но несколько выстрелов было вот, просто в упор, резиновыми пулями. Я все это снимал. В какой-то момент я э, снял как автомобиль, не буду говорить о подробности, просто какой-то автомобиль сбил бойца объектов. Лезде сюда перевернулся несколько в воздухе, несколько метров пролетел, упал в землю головой, и ничто не предвещало, что он выжил. Ему сразу подбежали его коллеги, медики, и мы, естественно, тоже хотели заснять этот момент, как ему оказывают помощь, хотели узнать жить все Мы начали это снимать. Сначала нам никто не мешал, я снял практически всю процедуру оказания первой помощи. И потом кто-то из Беркута пытался меня оттолкнуть. Оттолкнул раз, оттолкнул, наверное, второй раз. У нас там возник какой-то разговор. И дальше, дальше ситуация просто вышла из-под контроля. Начали избивать меня. Коллега Юрий вступился, он пытался оттягивать. Беркут, И я думаю, сейчас он сам может продолжить, как это выглядело дальше. Очень Юрий слово. Ставлюсь я также журналист телеканала ТВ-САД, структурное подразделение «Комолсад» телеканала «Комолсад». Зовут меня Юрий Кусовский, я журналист, и, как Сережа, Главное делает этот репортаж э, в Черкассе. И продолжая такую бы, эту историю, э, в какой-то момент, когда Сережа снимал вот этого «Беркутовка», которого машина, э, на нас просто сзади налетела Несколько этих э, сотрудников правоохранительных органов э, украинских. И они просто начали нас месить палками. Месили просто бичатно. Кричали на колени, матерились как только могли. Я увидел, как Сережу первого ударили, подбежал к нему, пытался помочь. Естественно, меня тоже покатили грудой, палок по голове. С Богу, у меня на голове была каска. И я как-то там еще э, более-менее в личном состоянии после ну, Сережа получил такую травму, что ему наложили 11 швов в больнице. Потом, после того, как нас избили, ну, уже просто не было состояния, не было сил, чтобы сопротивляться. Мы были в жилетах. жилетах. Мы были, мы, были в жилетах, у нас были на коленнике. У меня была карточка, у у меня не было. У Сережи вырвали... У нас были бейджики, у нас были камеры, микрофоны, мы кричали пресс на английском, на польском, на русском, как могли, обозначали свой статус, но никак это не помогало абсолютно. У Сережи вырывали камеру из рук, и его избили за это еще сильнее. То же самое делали со мной, когда я держал микрофон, кричал, что это государственное имущество, кричал, что это мой микрофон, я журналист, я выполняю кричал пресса по-английски, меня все равно убили. Потом мы убили автобус, мы дополнительно раздали еще пару порций ударов. И потом по вот какой-то причине посвятили еще один такой автобус, уже, я понимаю, такие маленькие клетки, куда помещаются по три человека. Я стоял в клетке, где было э, еще два человека, пожилой мужчина, который тяжело дышал, вздыхался, просил о помощи. А у меня кровь и капала на его открытую рану на голове. Мы кричали, что мы журналисты, мы журналисты, и в какой-то момент нас просто э, кто-то решил выпустить. Кто-то решил выпустить. как Кто-то из автомайкана кто тоже говорил, выпустите журналистов. И нас в этот момент выпустили и просто оставили спокойно. Мы э, сели в э, скорую помощь. Нам оказали какую-то первую там, необходимую помощь для того, чтобы мы как-то функционировали. И Сережа был в более тяжелом состоянии, поэтому он поехал в больницу, а я решился, сам решился поехать забрать камеру, которую мы ну, забрали, забрать камеру, которая осталась у первой э -э Потому что там был материал, который нам был очень нужен, он, он был просто интересный, мы хотели его показать. Э -э но в результате того, что я оставил заявление, меня привезли еще одного рубля без э, возможности принять решение уйти, например, хотя я пришел туда добровольно. Меня держали до 6 утра в этом РОБД, в Шаркасов. Э -э, представители э, органов внутренних дел никак не объясняли мой статус, не говорили, почему я здесь нахожусь, где я нахожусь. Мне было плохо, мне тоже было здорово, меня тошнило. Э -э, и только после двух с половиной часов э -э, моих их о том, чтобы они вызвали еще раз Скорой помощи, потому что врач меня смотрел, сказал, в этом нормально можно его оставлять. Я оставил. Я так сидел на диване, смотрел в потолок, у меня в голова. Потом э, по более случаях пришел человек, который меня оттуда, э, ну, как-то там помог мне оттуда выбраться. Я, в общем, выбрался из этого рода, и сейчас я нас привез сюда я сразу подчеркнуть, что изначально у нас не трогали как журналистов, но а потом, когда уже был первый удар, было очевидно, это абсолютно, я с уверенностью могу сказать, что Верх отработал на какой-то сигнал по журналистам. Избили абсолютно всех, кто там присутствовал. Большинство аппаратуры было испорчено. Может быть, не всех, может быть, кому-то удалось убежать с журналистов. Но, тем не менее, э, я видел, как избивали одних, вторых, третьих, когда меня уже привезли в больницу и, и там пытались как-то это все взбушевать, э, там, рядом ходили, постоянно ходили избитые журналисты. Не знаю, сколько их было. А я думаю, что это было 3-4 сегодняшних группы. И все они были и я это могу подтвердить. Я признался в не мог ошибиться, и они работали для того, чтобы уничтожить весь когда записаны там субъект. можете, если у вас есть вопросы... В да. скажите, пожалуйста, когда вы приехали туда, там же штурм шел? Нет, мы приехали вместе с группой Автомайдана, и штурм начался кофе-то на наших глазах, то есть там до этого, несколько дней ранее, были штурмы, они не удались, и мы практически засняли начало очередного штука. Вчера было, Ну да, с, с вчера на сегодня. Это да, журналист? Представьтесь, пожалуйста. А ты что, заграл? Вы хоть подгажал? Украинский националист. Почти. Барзо вам дзингует. Никто не был попален. Замочите за вольность Украины. Честь вам и слава, и гонор великих отзывов. Czy czułeś czy w szpitalu, że jesteś pod ochroną, czy raczej czy jest tam milicja, czy stwierdzacie milicja w szpitalu? po co to było za Tam byli сотрудники милиции, oni спрашивали моего врача, который меня курировал. В каком я состоянии? Могу ли я ходить? Могу ли но я не слышал, чтобы они пытались меня забрать. Скорее, я им был уже неинтересен. Мне кажется, что в моменте, когда они узнали э, и осмыслили, что я журналист, э, и, и что они уже сделали какую-то там ошибку, они уже хотели это все а поскорее затереть. Потому что было... Мне, мне, было такое ощущение, что они хотят просто избавиться от проблем. А еще э, маленький элемент всей этой истории, Верху, который нас избивал, это был Луганск, луганский. Так, так, сказ... так говорят местная милиция, местная вот, автомобиляна, что это был Луганский вертук, очень жестокий, и они, э, они положили всех журналистов. Сама милиция, которая там в Черкасском, она не была милицией. Они когда нас выпускали, спрашивали, все ли в порядке, ехали у нас к ним, конкретно к ним, претензии не к тому, что происходило ранее, а вот в конкретном моменте... И выхода из этого последнего опыта. Так что я считаю, что вина всему Луганскому Берту, который просто вы и... когда этот Беркут приехал, в узнали, когда Мы не, появился, не знаем, но... И откуда он появился в Черкас? Мы не знаем, откуда... Есть информация, что из Луганска приехал Там ли он в тот будет... день или ранее, мы не знаем. Была информация о том, что нас ждет Берту где-то за три часа приехал до приехали в Черкассы, и эту информацию потом опровергли. Нам сказали, что нет, все это э, просто какие-то домыслы, все там спокойно. Были ли они в Киеве, это Бербер, тут вот что он делали. Нет, они не могли ехать. Они за нами не могли ехать, они сразу ждали колонистов. Вы говорили, Черпо", Черпо", да, Судьба идет, что она случилось? Мы сами очень интересуемся. Она основная героиня нашего репортажа. Да. Татьяна Черновол основная героиня нашего репортажа. И а, мы очень хотели бы узнать, что с ней происходит. Я видел ее, я видел ее, я видел ее мужа. Я, судя по месту, в котором она находилась, когда началась атака, я очень сильно сомневаюсь, чтобы крупная женщина была в состоянии убежать от этих бомбов. Поэтому мне кажется, что она попала в передачу. Также неизвестна судьба нашего водителя. С нами вместе ехал парень. Молодой парень первый раз проехал с колонной автомайдана. Он хотел остаться в машине и никуда не хотел лезть, но в какой-то момент в азарте он вышел и даже какую таску нашел пошел в толпу и дальше в следующий день мы видели оставленную машину. Не знаю, в каком она состоянии, разбиты или нет, но видно, что парень уже не выехал. Видеоматериал вам вопросы? отдали? Сколько Ребят, по очереди, может, там очень много вопросов. Сколько машин и сколько людей было? Тяжело мне сказать. Я не владею такой информацией, поэтому не хотел бы... На автомайдане. Мне автомайдан. бы не хотел сказать. Отдали ли вам материал, Беркута, который... Нет, материал, естественно, не отдали камера, как я видел, я не пытался уберечь, она уже была практически вся уничтожена. Сверху она осталась. Вопрос. Камеру отдали, и где шлейф получили? Еще раз. Камеру отдали. Камеру, камеру не отдали, естественно, я пытался ее вернуть. Этот вопрос даже не поднимался, то есть где эта камера находится, у кого эта камера находится. В моем заявлении они описали ситуацию, как камера была из с неизвестными людьми. Неизвестными людьми в старой форме. Я подчеркну, что э, я считаю, что это сотрудники органов не, не будет делать, скорее всего, это первое. Они спрашивали, на каком основании вы делаете что это первое. Я говорю, что ну, абсолютно определенно на эти платформы, которые вы себе делаете, на приказки, на эти люди, это как была организованная группа, которая э, наводила порядок на площади. Почему? А 11 швов. Сергей получил. А где, а где именно? На голове. Да, да. Ну и стоит заметить, что, собственно, сами стяглицы были довольно горячими, особенно не довидели, и как-то не провоцировали, но в то же время вели себя э, так, словно да, мои права ущемлены, ограничены, я не имею права получить ответы а на какие-то вопросы. И, собственно, их не получаю.